Ничего, она дома не сидится. Чего пришли? Наверное, дома делать нечего. Тут что-либо кушать, на печи, что-либо как. Пришли к нам блинов поесть. Посмотри, какие блины у нас. Дорогие, да неужели ж вы не знаете, чего к нам гости наши пришли? Да они хотят посмотреть, как вы будете веселить, как вы будете песенки петь, стишки рассказывать. А что такая песня? Она у нас сегодня больно подумала, лютая, холодная. Здравствуйте, не надоела вам зима долгая? Может, еще вам морозцу, снежку, может, да еще хватит уже. Не нужно. Промерзли мы до косточек, зуб на зуб не попадает. Ждем, не дождемся денечка. Может, ты уступишь место весне? Посмотрю, подумаю. Если вы меня развеселите, да позабавите, тогда и уступлю. Они не бывают, может быть, они квадратные, может быть, они треугольничка. А может быть, они вообще не ажурненькие бывают. Ты все-таки уступишь место нашей весне? А где она, весна? Ну, давайте звать громко. Она же должна где-то появиться. Наверное, я еще побуду. Да нет, наверное, тебе уже пора. Весна, где ты, наша красавица? Весна, весна, выходи! Здравствуйте, гости дорогие! Здравствуйте, весна! Масленицу встречаем? Встречаем! А душать ты наша масленица! Уста сахарные! Тельце белое, сорочка шелковая, сапожки Татьяна, красавица королева! А красавица длинная! Глазочек каленький! Брови черные! Ну, прям вы так расхвалили нашу весну! А мы сейчас вот посмотрим, как она с нашими гостями будет хороводы водить и с нашими скоморохами. Хоровод, хоровод, давайте веселый хоровод! А ну-ка, давайте, не стойте! А ну-ка, быстренько, вот у нас маленькая девочка хорошенькая подошла. Она сейчас получит самый вкусный блин. Давайте ее поддержим. Какие у нас живые игрушки большие подошли. Они тоже вас сейчас будут угощать. Ну, давайте с бубликами, быстренько. Стой! Ну и еще одна у нас девочка хочет блинчик попробовать или оладушек. И без рук. Молодцы. Ой, что-то стали мы замерзать. Я так думаю, что у нас еще есть один конкурс на лучшего чтеца. Комарошки, вы что там? Блины летели, был жар на печи, все румяны горячи. Масленица угощай, всем блиночков подавай. Пылу жару разбирайте, похвалить не забывайте.
масленица. На столе калачи и грибы горячи. За окошком румяное солнышко. Раскраснелось оно, словно выпить смогло. Чаю 5 самоваров до донышка. За окошком поет о весне капель, о зиме уходящий поет. Мне не хочется дома сидеть теперь. По деревне весна идет. Давайте, давайте быстренько, а то нам холодная зима не уходит. А надо, чтобы она ушла и весна наша сюда подошла. Второй день заигрыш. Парни с девками в корочке катаются, познакомиться стараются. Зима длится долго, а масленица бежит быстро. Объявляется день третий. Лакомка. А чем лакомятся на масленицу? Блинами. Четверг день самый-самый масляный. Разгул. Разойди с честной народ, не пыли дорожка. Раступись, народ, рассудись, плечо, будем силой меряться. А хотите посмотреть на трехсового лошадя? Отходим от кинетика! Чей превратился я в ручей. Молодцы, снеговик, правильно. Утром ранним не спешат, надуваю красный шар. А как выпустят из рук, станет вдруг светло вокруг. Солнце, молодец. Ну, у нас наши скоморошки что-то захотели потанцевать. Поэтому они сейчас потанцуют с нами и будем тогда уже в следующем.
эти дни устраиваем семейные чаепития с поднесением подарков. Мы тоже можем одарить всех, кто пришел к нам на праздник нашими подарками, блинами и угощением. Пора прощаться, и вы знаете, что масляная неделя заканчивается прощенным воскресеньем. Все просили друг у друга прощения, а затем сжигали чучело масленицы и окончательно прощались зимой. Но у нас наше чучело у нас постоит немножко. Я вот думаю, может, вы передумаете? Что вам эта весна? Я со мной весело, со мной мороз, со мной снежно. А, передумаете вы? Нет. Пришла твоя пора. Нет. Да, сударыня масленица, мы тобой хвалились, блины ели, веселились. Наступил твой час, уходи от нас. Ну что ж, гости дорогие, и все-таки будем прощаться. Уходит масленица, уходит прощенное воскресенье. Но мы с вами не прощаемся, а мы напоследок с вами хотим еще потанцевать. Поэтому становитесь все в кружок, и наш последний с вами танец. Мы с ним.